Так, а послушайте меня, ну до каких пор? Это пенсия, по-вашему? Вот Да нам скажите, 5 это лет пенсия? молодежи жить в этой Слушайте, ну стране. да Нам надо зачем делать вы выбор. будете? Что вы, молодежь, мама, а вы Тихо! за одних и тех же голосуете. Дорогая моя семья, можно хотя бы один вечер без политики, а? Ну честно, ну вот тут уже ни дня без ссоры. Я согласна. Давайте хотя бы один вечер не будем об этом говорить. Не, ну серьезно. Ну что нам, Ну да, поговорить ну не о да. чем, что ли, Конечно. правда? Да, мама? Конечно. Все, поехали. Па-па-па. Мама, что за БПП? Ну просили же, мам. Ну, здрасте, я говорю ППП. Нет, ну вот опять, а. А, Не, слушайте, ну прекрати, ну мы договорились, Все, мам. хорошо. Не понимаю. А подайте киви, пожалуйста. Ух ты! А что, он сам по деньгам уже не вытягивает, да? Попрошайничает? Кто? Ну, Кива. Ты же говоришь, подайте киви. Я говорю, подайте киви. Он поднимет уровень витамина С в организме. Охренеть. Он уже и такие обещания начал давать, а? Так, ну хватит. А, ладно, все. Ешь. А с чем салат? С травой. С какой травой? С обычной травой. Пошла на улице нарвала. Нам же теперь нельзя покупать ни укроп, ни зелень, ни тем более петрушку. Тем более. А внучок, что ты ничего не ешь? Может, что передать? А передайте вилл. Ну, вилл. Хрен с ним, руками поем, давай. Да. А весна-то какая поздняя. Смотри, в окошко посмотрите. О, все снежком запорошило. Это вы, мама, запорошила. Мы за других кандидатов. Договорились же без политики. Все. Татьяна Васильевна, договорились без политики. А что такое? Сижу, молчу. Очки снимите, вы в них на Гриценко похожи. Хватит уже. О, и Барсик туда же. Так, а с Барсиком там что не так? Ну, вон, смотри, сидит в углу, популизмом занимается. Так, сына. Кроссворд поразгадываем, может. О, да, да, действительно. давайте. Давайте. Мы ж в кроссвордах мастера. Так, значит, что тут у нас? Многокомпонентная взрывная смесь, которую придумали китайцы. 5 букв, первые 2 по... Так это Ну, в принципе, мы с вами на хрустальную сову и не претендуем, Да, правильно? действительно. Слушайте, ну душа горит. Ребят, я так не могу. Ну давайте хотя бы кучами косточки перемоем. Мам, А реформы Иханурова нельзя вспомнить? мам, Нет. О, слышали? Тамара Семеновна 16 этажа померла. мам, ты чего? Она 3 года назад умерла. Так мы вроде тогда не все обсудили, а сейчас и время, и место. И... Мам, ну хватит, все. А хотите анекдот расскажу? О, да, давай. Политический? А, нет. Про Рабиновича? Нет. А, тогда не хочу. А нам, кстати, листовки против президента принесли. Это какие? Ну вот, за свет, за газ, за воду. А, по-твоему, это кстати, да? Ага. Слушай, сын, а может ты мультики посмотришь? Там на другом канале фильм «Скала» идет. Ух ты! Это ж тот фильм, где Николас Кейдж снялся? Да, да. Ух ты! Кейдж снялся! Ага. В пользу кого? В пользу Гриценко, наверное. Нормально. Сейчас все в его пользу снимаются. Кейдж что, особенный, что ли? Перестаньте уже. Давайте не будем телевизор смотреть. Все. Семья, я давно хотел сказать, я встречаюсь с девочкой. Ох, Ой, вот это новая подруга. сыночка. А как ее зовут? Не скажу. Сына, ты можешь не говорить, но с Юлей ты встречаться не будешь. Да какая Юля, мам? Ее зовут Аня. Она, кстати, вот сейчас должна прийти уже с минуты на минуту. Ой, Вот и она. Только большая просьба, семья. Ни слова о политике. Я на эту тему терпеть не можешь. Хорошо. Конечно, не бойся. будем. Хорошо, интересно, посмотрим. Я что, не будем? Шампанское?
Сядь, Мань. Мам, Никогда не слышала это случайно. Это просто. Ань, я так рад, что ты пришла. Спасибо тебе большое. Пожалуйста, я тоже рада прийти. Ты не обращай внимания на них. Не буду. Но я не очень люблю, когда я, в общем, стою, а трое людей сидят и задают мне дурацкие вопросы. Да нормально, они тебя не знают. Тем более я сказал, чтобы они тему политики не поднимали. Все, садись давай. Ну, тогда окей. Да, здравствуйте, Здравствуйте. Анечка. Да, присаживайтесь, Добрый угощайтесь, как Здрасте, говорится. здрасте, спасибо. Что Бог послал-то? Спасибо. Собственно Ох, говоря. ё-моё, слушайте. Это что за шампанское такое? А. Вот как можно напиток назвать Крым? Анечка, вы не знаете, он чей? Не, ну я же попросила. Я сейчас уйду. Бабушка, я всё, просил Анатолий, тебя. Ей-богу, а вы все... А хотите Евровидение обсудим? Я слышала, там какая-то стриптизерша победила. Анечка, вы, кстати, почему не раздеваетесь? Вы знаете, мне так комфортнее, наверное, останусь в пальтишке. Да, действительно, давайте все-таки по шампусику, а? Давайте. Да. Анечка, будете шампанское? Нет, я не пью, Нет, спасибо. Мама, а вы? Ты будешь? не хочу. Вот видите, Анечка, стоило вам отказаться, и все тоже отказались. Мать, давай. А чем у нас Анечка занимается? Она поет. Ой, прекрасно, как хорошо. Может, вы нам что-то исполните? Вам не понравится. Чего это не понравится? Не, ну тебе это понравится. Это вам не понравится то, что ему понравится. Анечка, вы не обращайте внимания. Внучок, он юморист, как цей, ну мой любимый, як його, Притула. Такое мочит. Кстати, может, конкурсы? Вы знаете, я, наверное, в конкурсах не участвую. Не очень люблю это дело. Проиграть боюсь. Боюсь выиграть. Что-то не поняла, но плесни. Выиграть. Ну что ж, Анечка, вы знаете, если у вас с нашим Коленькой все будет хорошо, мы бы хотели впоследствии заключить с вами брачный контракт. Мам, ты нормально? Помолчи. Вы же не против контрактов? Ну, давайте почитаем для начала. А вы и читать еще будете? Ну, конечно. Тогда другой контракт. А вот, собственно говоря, брачный договор. С одной стороны вы, Анечка, а с другой Николай Терентьевич Казанский-Успенский. Сокращенно НТКУ. Слушай, она меня же попросила, я сейчас... Анечка, ну, честно говоря, вы не думайте, мы вас сразу узнали, так что вы раздевайтесь и чувствуйте себя как Конечно. дома. Да, Коленька поможет, снимайте одежду. Ух, нихё! Вот это ты, внучок, себе невесту нашел. Ты смотри, и кожа, и рожа, и кожа. Сына, а ну иди сюда. Извините, Анечка. Сынок, ну ты посмотри на нее, а? Ну не нужна она тебе. Она мне нужна. Слушай, ты молодой, ты еще найдешь себе, хорошо? Ладно? Бать, ты нормальный Да хватит батькать. О родителях думать надо. В следующий раз Freedom Jazz приведи. Так все это будет в следующий раз, друзья. А сегодня у нас в гостях Маруф